Раз ребята приехали открывать доджик с помощью такой лиши, как мы это делаем? Берем, вставляем до конца, делаем контур, потихоньку идем вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Возвращаемся. Что-то закусывать. Бам! Волшебник, Magic Guy, доктор. И делаем бизнес. Соточка, бам, 6. Люди не ругаются, бывает такое, что за 250, ну, тоже хорошо. Теперь можно типа плавать на океанчик. Так что, окей. How was it? Professional? Was good professional service? Yeah. This guy number one. Thank you so much. Thank you.